А это видите сочетание, вот э, на предметном плане сооружены такие земляночки, угу. а вот кокко это написано на полотне. То есть тоже такой прием необычный. А вот с этих кораблей, которые были затоплены, сняли пушки, и вот эти пушки как раз были принесены с кораблей. И угу. все команды перешли на берег, и вот они угу. в белых холщевых рубахах, это как раз Их бывшие господина. матрасы. Они тоже принимали участие. Все так искусно сделано, прям. Сделано великолепно. Все приходят, поднимаются и... А как умеют. реагируют вот на танцы, которые там приезжают? Нормально, они смотрят на произведения искусства. Да. Произведение уникальное в мире вообще около 60 панорам. Да, И вот это вот международная, как она там называется организация панорамная какая-то, вот она признала, что севастопольская панорама входит в восьмерку лучших панорам. Причем панорамы разные, вот среди панорам батальной живописи она вроде бы как одно из первых мест занимает. Ничего подобного не видел. Ну, если вы не были ни в одной панораме, конечно, если вы не были в Москве, там тоже панорама Рубо. А потом в Волгограде, ну, я не видела тоже панорама. Но это уже отечественная война. А у нас диарама еще есть на Сапом горе. Mm, это ну это как-то половина панорамы, как бы на 360 обзор <мас> а там на 100 а вот эти мелкие ядра они тоже, да, а, а это вот это вот крест выложен это место гибели кормилова mm. у нас были наши знаки он был первым руководителем обороны но он погиб в первый месяц при первой бомбежке он был смертельно ранен на, на малахом бургани кстати ему памятник стоит mm -hmm. очень красивый памятник mm -hmm. Это вот у нас есть улица Хрулева, вот это генерал Хрулев на белой лошади. Это вот, видите, показан французский флаг, или итальянский флаг, французский, слушайте, или французский, Француз. французский флаг, вот это уже захватили французы. Но потом генералу Хрулеву удалось развернуть войска. Отсюда, видите, здесь никого нет, это потому что все люди команде барабанщика маленький мальчик стоит. Ага. Все рванули туда на помощь. Ну это атака, первая атака была отбита, а вторая уже оказалась неудачной. Пейзаж шикарный. А написана картина на каком полотне? Обычный, ну, Обычный... Обычное полотно, но оно таких невероятных размеров, что были созданы даже да? специально разработаны специальные станки, чтобы такое широкое полотно. оно сшито, видно. Шито, да, да. Шивы. Шивы. Описали его на таких шифардажей, называется типа как вот леса. Строительная леса, она ездила по рельсам, и на нескольких ярусах художники стояли и писали. За полгода, вот полотно было написано за полгода. В кровь растирали руки, очень тяжелые краски. Вот, первый руководитель был Яковлев художник, в 1953 году он умер. Mm -hmm. Сердце не выдержало, и закончился скаля руководство. Вообще 19 художников mm -hmm. написали. Ну а потом уже... Причем уже все было натянуто полос, ну они прямо здесь писали, а Рубо привозил свою панораму сюда. Здесь не было еще панорамы самого здания. Так, а вы уже здесь снимали? Да. Это мы уже с вами пошли по второму кругу. Точно. Вот это вот, видите? Да. Угу. Пирогов. Да, да, вот мать сюда. Значит. Вы уже все сняли.